Я под подходит только улица Спортивная, вот эта сторона. Вот я на том Иванович, вот эта сторона. Начиная спортивная, та сторона и все. Львовская, Одесская, нет генерального плана. И туда северная, вот эти все пока они замержены считаются. Пока не будет генерального плана. На выборы участвуют люди? Ну, на выборах участвуют, но видите, а разрешения не дают, не изготовить документы на, землю, ни на жилье, ничего не получить, не выйти ничего. Нет. Вот что касается стадиона продолжения, может быть, все-таки его как-то э, взять себе на баланс, потому что... Наш стадион, потому что время, Кто дом время сейчас настолько интересное и сложное, что... Он он, почему мы отказываемся вот там, от такого, стороны от такого объекта, я ему понять, мы что? Мы не что? Так надо будет везде считать, что он наш. Он Даже наш если по закону не получается да. пока что он был, бы да, считаем, что он наш. Скважина а. наша. Скважина наша. наша но мы, Но его в в мы его включили, мы его включили. Мы его включили. Дело в том, кто что снова сделано режим, вот так вот. Правильно. И поэтому да. надо все-таки хотя пошло... бы какой-то пункт для обустройства этого стадиона там написать. Надо Пусть понимать. там прорвали какую-то траншею уже с такой. Да, Но чтобы было хоть за тем, что он числится, то пошло, сделано. с учетом стадиона пошло, и всех, вот там... Все, все учли. Все учли. Все учтено. И это тогда взяла, правильно. Если минеральный план, и тогда уже у меня будет более... Документы на минеральный план уже прошло. Типа, да, да то он живет, уже есть, есть вот сейчас начинаем все мы его посадим. Еще пытание а нет? Это территория только, что входит в населенные пункты, да? Нет, это территория всей Куяльницкой сельской Земля, на которой вы работаете. Так она 5 тысяч, 000... сколько? 5 тысяч 482 гектара. Посадки сюда входят. Конечно, конечно все входит, уходит, но лесничество но не нет. забрало, но оно входит, все. Очень То есть оно наше, а же земля, тоже наша. Так что-то посадки никто ни не, не за кем не числятся, они сейчас. Они пока не за кем не числятся, там лесничество разбирается в своей администрации. Как они дальше будут работать с ними, я не знаю. Потому что идет вырубка сильнейшая, вы все знаете. И посадки, и леса, и все. А базар лес тоже наш. Ну, ну он считался колхозным раньше. Ну, его так называют базарным. Да. Вот где а лесник, сейчас там, выше. Ну, Вы Вы скажете, там выше. А кто забрал? Как ехать в сторону Александра? Как да. ехать в сторону Александра? Это да. все наши территории. Но там тоже имеет свою конфигурацию такую, которая между собой. тут вот лес тоже. Ну да, вот. да, относится Лесник туда нам уже не Ну вроде как есть там. Он є з той сторони, а з этой стороны не є волі. Тому пропонується проєкт рішення про затвердження програми соціально-економічного роду України сільської ради на 2016 рік. Короче, з пунктом 2 статті 26 закону України про місцевої в України та розглянувши програму соціально-економічного року Української сільської ради на 2016 рік Янська сільська рада вирішила. Перший. Програму соціально-економічного розвитку пояснення сільської ради на 2016 рік затверджений контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради. Прошу голосувати. Хто за рішення? Прошу, Хто за? Проти. Підтримали. Санітарний стан та благоустрій, території населеного пункту Янської сільської ради, весняно літній період 2016 року. Заходи по наведенню належного санітарного стану та благоустрою населених пунктів сільської ради. Органів перше. Організувати та провести очищення населених пунктів від сміття весняну толоку за озелененням та благоустрою підготовку до весняно літнього сезону до 18.04.2016 року. Сіду Сокон, дирекція Столпу Яльні. Друге. Провести напередодні Великодня 23.04.2016 року День Доскілля. До 23.04.16 року сіль виконком. Здійснювати заходи, направлені на озеленення сіль сільської ради, порядкування водоохоронних зон до 01.05.2016 року. Сільвиконком керівників установ Дирекція Стовку Янів. Привести в належний стан кладовища братські могили до 01.05.2016 року. Сільвиконком. П'яте. Провести керування шахтних колодеців на території сільської ради до 18 липа 2016 року. Цільний корпон за фабами. Шосте. Встановити єдиний санітарний день населеному пункті щомісячно. Це заходи. Це схема. Очищення населених пунктів сільської ради. Перше очищення території населених пунктів Куянівської сільської ради, села Куяніка, села Чапарівка, села Висанчани, села Віцанка в межах населених пунктів до 26.04.16 року. Сільвиконкон, жителі сіл, депутати сільської ради. Друге очищення адмінтериторій, адмін сільськогосподарських підприємств, установ сільської ради, шкіл, бібліотек, території, торивельних точок. Підбілювання дерев, електроопор до 26.04.2016 року. Керівників установ сільськогосподарських підприємств сіл Центральна вулиця села Куярнік вздовж траси, котовська манів до кордону з центральною садибою села Куярнік ліва сторона, права сторона до кінця села Черпарівка та село Куярнік вулиця Зелена. Керівників установ сільської ради. Адмінтериторія Установи, директор стовпу Яні. від Адмінтериторії господарських дворів Стовку Янів здовж траси Котовська Ананів до кордону села Липіцьке, містосмуга 39Г. Адмінтериторія Стов Куярник, дирекція Рестова Мрія. Адмінтериторія Стоу Мрія, підприємець Ковальчук, територія магазину Камелія, село Куяні, підприємець Кимян, територія біля магазину Куяні. Підприємець Дойкова, територія біля магазину села Чепайка. Підприємець Білорибіцький, територія біля магазину села Вестерничани. Підприємець Чербан, територія біля магазину Васильок, село Татарок, села Олександрівка. Підприємець Татара, адмін територія села Куяй. Підприємець Вапнярчук, територія Лісок Пілки. Завідуючий відділенням зв'язку, адмін територія відділення поштового зв'язку села Куяй і Олександрівка. Айса Николаевна, а столок, за кем он сейчас, кто-то платит за него, очень не Пока они ничего не платят. Э, значит, столок находится в обществе рыбалковых любителей, называется КАР. Дело в том, что когда хотел его вот, Дурбала взять, он изготовил э, паспорт, и там сколько, три тысячи с по-моему, он заплатил, до четырех тысяч заплатил он за этот. И просили они тогда на тех сессиях, они просили депутатов, чтобы они пока, вот, мы эти деньги не, не вернем в сельский совет, они просили, чтобы дали им разрешение пока попользоваться. Вот. Ну, думаю, что будем в этом году, может быть, уже будем с вами решать, как будем с ними делать. Мы этим планом должны оплатить по любому. Да, за землю. Да, конечно. Подводным объектом на землю надо платить налог. И с ними надо заключать договор. Александр это межами, Александр потом там все плоти, а этот в межах, так что надо будет с ними, наверное. Уже год прошел, я думаю, что мы уже будем решать с вами. Будем их приглашать на следующую сессию будем решать, что дальше будет делать. Да. хотела узнать, а на какой период ориентировать население по уборке мусора, чтобы они, допустим, знали, когда приедут, заберут, как это? Ну, дело в том, что меня встречали люди, вы извините, что я вам на русском не быстрее и легче, встречали люди, просили уже, как бы, пошел трактор, но я объясняю всем, что туда трактор не зайдет. Если он туда зайдет, он порежет пескаты и все. И он оттуда такую смесь вывезет. Чтобы потом никто его не пустит больше туда. Вы понимаете, у нас славка находится на сахарном заводе, туда же в конце, за сахарным заводом. Вы знаете, там, быть, там, там я ехала, мы там. предусмотрели деньги на это, чтобы взять трактор гусеничный. Но я не знаю, где его найти. Думаю, что все-таки мы где-то найдем, может, укован. Чтобы мы весной могли, когда подсохнет более-менее, чтобы мы могли немножко загнуть Потому что туда приезжают люди, и сами высыпают, где попало, и все, и уезжают. Вот там не наши, да, наши люди, и сахарники, и кто ездит. Особенно туда сейчас на, на русали, вот это общается. считается. Там говорят, там страшно, что делается. Сейчас у меня машины нет, конечно, но по леса на выйдет посмотреть. Николаевна, дамбу в Александровке. Пожалуйста, скажите ему, Пускай он что-то делает. Немножко подсыпает. Хорошо. Так же самое уже и закуяли. Если ее Коля не отдали, дурбали. Он подсыпал. Но ну, сейчас вода набралась. Это не значит, что эта дамба может тоже выдержать. Uh -huh. а, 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 люди эти, как они, общество, общество да? Я думаю, что они не сильно будут хотеть дамбу подсыпать, как где Коля. Дурбала. Но что дело в том, что, что понимаете, понимаете, так нормативно. вот именно, что не отдали. Мы, Мы не отдали. отдали. Мы не Да. Ну, да. Валентина Васильевна, подождите. Я не говорю, что с тобой большую оценку, там очень была большая сумма. Он же когда сделал паспорт, когда посчитали нормативную грошевую оценку, ему выходило почти 50 тысяч, надо платить в год. И он отказался. А я сколько рыбы куплю? Понимаете? У нас паспорта не было, он не Поэтому он сам отказался, они написали заявление. Поэтому они потом уже решили, как бы это самое выйти с этого положения и решили создать это общество на каком-либо но это общество рыбаков-любителей, они будут эту дамбу ну, ну, будем прикрепить. вызывать, будем вызывать голову, будем вызывать, будем да. да? Ну тогда -то зачем такое общество надо? Они с того спустят за один год. Ну вы видели в как какая была жара, еще а воды не было. Нет, это Видим, благодаря делать? другому человеку воды стало меньше. Вы не помните, кто качал воду? Каждый день по 10 кубов. КамАЗом приезжал. Я не Правильно. знаю его фамилии, но знаешь. что приезжал. А я знаю его фамилию. Но это ничего не спасает, потому что его еле и остановили. А он каждый день в течение полтора месяца качал воду с нашего Куялинского столка. Но сейчас... сейчас конечно, она направлена, потому что ничего не качает. не качает, и дождь немножко, и Хорошо. снег помогает немножко. Но это дело не вопросе за воду, а дело за там. Чтобы не ушла. Хорошо. Вызови, и обязательно скажу. Есть такое. Еще есть такое. А счет мусора как шоу? Насчет мусора, если потеплее и будет более сухо, то в апреле, я думаю, что мы начнем где-то в а да? да, пасхи хотя бы. Где-то 17 апреля, да, может быть, мы и начнем. Анатолий Иванович, вы Иван, нам угу. трактор дадите. Она сейчас кажется поздно. Потом она быстро прожити. Да? да? А, э -э так, как Олег как Николаевич брал под говорилось. свою ответственность это. Что ответственность. Ну, как бы за трактор. Сбор денег для компенсации стоимости солярки чем Я по стадиону. Так, при чем тут поступил? Ты там писал штатский завык. Вы полишешься? Мы решили, что. Решили по-своему. Я тут причем. Он отказался. По-своему Предложили. Месяц, раз, Не Не работайте, нем будете потому что депутаты. Это по-своему.